1 сентября в Бахмутском апелляционном суде состоялось судебное заседание по делу бывшего городского головы Торецка Владимира Слепцова. Экс-мэр был взят под стражу 18 августа по подозрению в сепаратизме. На заседании защитники Владимира Слепцова пытались убедить суд изменить меру пресечения подозреваемому на более мягкую. Адвокат Любовь Билас Начало свое выступление соглашение характеристики и списка заслуг экс с мэра, присланного с места работы. Однако турецкий активист Владимир Елец считает, что в этом отношении бывшего головы не все так гладко. Адвокатами была предоставлена золотая характеристика на личность и рабочее качество мэра Слепцова. При этом никак не указано, нигде не заявлено о том, что на днях было заседание депутатского корпуса города Торецка, на котором большинством голосов из 30 присутствующих 24 голоса проголосовали о недоверии этому мэру. То есть фактически они подписались в том, что они не доверяют этому мэру по ряду причин. И при этом в суде предоставлена только лишь золотая характеристика на этого человека. Далее защита перешла в более эмоциональную плоскость. А в ничего нема. Только есть 15-го, 4 І все, і получається більше в обвинувачення чу, ніяких ще доказів ще ще немає, ще що мій під злочин тяжеліших статей, що це застосовується як тортури, відповідно так НКВД застосовувала і людей знищувала, так і зараз застосовуючи мас медіа, застосовуючи громадські організації, які невідомо навіть що в своєму житті зробили, які досягнення зробили страна і звертаються до суду. Со своей стороны прокурор заметил, что Владимира Слепцова целесообразно оставить под стражей по крайней мере потому, что за последнее время он несколько раз покидал подконтрольную украинским властям территорию страны. факты перемещения подозреваемого к 3 6 2016. В результате суд не удовлетворил апелляцию. Владимир Слепцов остается под стражей на 60 дней. Коллеги судей ухвалили полицейскую скаргу защитника Карнаухова. Вот он в интересах подозреваемого Слепцова. На уклад встречи судей Краматорского миського суда Донецкого области 17 сентября 2016 года. Про застосование відносно Слепцова Володимира Миркитовича за побежного захода выявили тримание под вартой, залишить без задовольствия. что это произвол. Вот, доказательств, как я говорил, в досудебном следствии, добыто бы то послати, не, не было, риски не, провели, а, не были доказаны. Мнение защиты полностью то проигнорировано то, относительно то, его состояния здоровья и относительно его возраста вот ну я считаю что данный процесс заполитизированный и проходит в условиях репрессивности